Ошибки в ремонте на 250 тысяч рублей. И самое неприятное, встречаются они намного чаще, чем кажется. Первое. Ламинат единым контуром. Смотрится красиво, многие так хотят, но есть один неприятный момент. Появляются места, где поверхность продавливается и поскрипывает из-за геометрической нестабильности. Вторая. Микроплинтус. Бывает, вылетает, и его приходится крепить обратно. Третье. Жалюзи. На них видно всю пыль, и убирать их очень сложно. А еще больше пользы ты найдешь в нашем профиле.